построение анимации с использованием макроса. Исходный файл у нас состоит из пяти слоев. Сейчас мы дублируем лапу, в которой черт держит шапку. И используем заранее записанный макрос из двух команд «Создать дубликат» и «Изменение положения руки в пространстве». Семь раз мы запустили макрос сейчас создать кадры из слоев. Удалить первый слой, на котором одинокий месяц у нас. Выделить все кадры и включить месяц для всех кадров. Первые два кадра, на которых черт у нас перебирает копытцем, нам нужно сдублировать как минимум еще два раза, для того, чтобы он было интереснее анимация. Вставить кадры, вставить кадры. Шесть кадров достаточно, можно больше. Эти шесть кадров задаем с задержкой 0,5 секунд. Дальше у нас пошло кадры, которые мы строили с помощью макроса, где изменяется положение лапы с шапкой. Включаем для всех этих кадров самый верхний слой чертика. Точно так же, как месяц, удаляем последний кадр, он нам уже не нужен. Удалить кадр. Выделяем 7 кадров последних. Задаем задержку 0,2 секунды. Копируем кадры. Вставляем кадры Задаем обратный порядок следования кадров. И сейчас посмотрим, что у нас получилось. 14 плюс 6, 20 кадров всего. Так, 6 кадров, где чертик перебирает копытцем. И дальше он машет шля... шапкой и приветствует коваля. Ну, на первых 6 кадрах мы добавляем какое-то среднее положение лапы. Для того, чтобы было интереснее. Да, вот он перебирает копытцами, просто держишь шапку в руке, а теперь он еще ею машет туда и обратно. Желаем удачи!